الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сегодня хочу рассказать, какие адабы мы должны соблюдать, когда мы чихаем. Чихание это является милость Аллаха, то, что Аллах любит. В достоверном хадисе аль-имама Бухари пишет, от Абу Хурайрата передается, что посланник Аллаха сказал, саллаллаху алейхи вассалям: «Инна Аллаха юхиббуль удаса ва юкраху тасауба». Поистине Аллах любит чихание и не любит зевоту. Когда человек зевает, Аллах не любит. А Аллах любит, когда человек чихает. فإذا أعطس أحدكم وحمد الله تعالى كان حقا على كل مسلم سمعه أن يقول له يرحمك الله. Когда человек чихнул и после этого сказал «Альхамдулиллах», то каждый мусульманин, услышавший это, должен будет сказать чихнувшему человеку «Ярхамук Аллах». Да помилуй тебя Аллах. Смысл этого слова «Ярхамук Аллах». Если я чихнул, я должен сказать «Альхамдулиллах». И те люди, которые это услышали, мусульмане, они должны сказать мне «Ярхамук Аллах». Это является очень важным суннатом. Мы, например, говорим, когда человек чихнул, он «Альхамдулиллах» скажет, не скажет, нам разницы не будет, будь здоров, мы как-то вот так привыкли мы говорить. А этим суннатом является сказать чихнувшему «Альхамдулиллах», которые слышали, им является суннатом говорить «Ярхамук Аллах». Если мужчина чихнул «Ярхамук Аллах», если женщина «Ярхамукиллах». Если много людей чихнули, то «Ярхамукумуллах». Надо сказать им в множественном числе тоже. وَأَمَّا تَسَاؤُبَ فَإِنَّمَا هُوَ مِنَ الشَّيْطَانِ. Что же касается зевания, поистине это от шайтана. Когда человек хочет зевать, пусть он как может убирает это, старается, чтобы не зевать. Или же холодной водой лицо помоет, или же пускай станет как можно, чтобы он не зевал. Почему? Потому что فَإِنَّ أَحَدَكُمْ إِذَا تَسَأَبَ. Истинно из вас, когда вы зеваете захика минху шайтану, шайтан смеется над этим человеком. И этот хадис является достоверным хадисом. Аль-имам Бухари в своем сборнике пишет. Другой хадис тоже передается от Абу Хурайрата, рази Аллаху анху, что посланник Аллаха сказал, саллаллаху алейхи вассалям: «Ида атаса ахадукум фалякуль альхамдулиллах». Когда из вас кто-нибудь чихнул, пусть этот человек говорит «Альхамдулиллах». «Валякуль лаху ахуху ау сахибуху». И пускай скажет ему его брат или его друг «Ярхамук Аллах». فإذا قال له يرحمك الله فليقل يهديكم الله ويصلح بالكم. رواه البخاري. Имам Бухари это хадис пишет. Я чихнул и услышал кто-нибудь, мой брат или мой друг, после того, как я сказал, после чихания «Альхамдулиллах», он должен сказать мне «Ярхамук Аллах». Для меня является суннатом, за то, что он мне такой дуа сделал, да помилуй тебя Аллах, мне является суннатом ему тоже сказать «Яхдиякум Аллах ва юслих балякум». Тоже является очень важным суннатом. Да укажет вам Аллах правильный путь и да приведет он в порядок все ваши дела. Вот такой смысл этих слов. От Аби Муса аль-Аш'ари, рази Аллаху анху, тоже был очень большой сподвижник, рази Аллаху анху. Он говорит: «Самиту, я услышал от посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, когда он говорил: «Ида атаса ахадакум фахамид Аллаха фашамитху». Когда кто-нибудь из вас чихнул и сказал «Альхамдулиллах», говорите ему «Ярхамук Аллах». «Фаин лам яхмидиллаха фала тушамитуху». Человек чихнул, если я чихнул и я не сказал «Альхамдулиллах», то тот, кто это услышал, тоже не должен говорить мне «Ярхамук Аллах».
Это хадис является достоверным. Однажды, не хочу ошибиться, или сподвижник был, или салиф салих, когда он услышал, очень большой ученый проходил, он чихнул, и он не сказал «Альхамдулиллах». И чтобы ему напоминание сделать, я чуть слух сказал, чуть громко сказал «Альхамдулиллах». Тот особое внимание на это не обратил и догнал его и остановил, сказал, после чихания, что говорит человек? Тот, который чихнул, он не сказал, он ему хотел сказать «Ярхамукаллах». Он такой подход сделал, ему так замечание не сделал, почему ты «Альхамдулиллах» не сказал. Он у него как будто спрашивает, когда человек чихает, что надо сказать? Тот сказал «Альхамдулиллах», сразу же это сказал «Ярхамукаллах». Анас, разиаллаху анху, рассказывает, عطس رجلان عند النبي صلى الله عليه وسلم فشمت أحدهما ولم يشمت الآخر فقال الذي لم يشمته عطس فلان فشمته وعطست فلم تشمتني فقال هذا حمد الله وإنك لم تحمد الله متفق عليه الإمام البخاري الإمام مسلم. Это хадис пишет: однажды два человека чихнули в присутствии пророка саллаллаху алейхи вассалям. И посланник Аллаха одному из них сказал: да помилуй тебя, ярхамукаллах сказал, а другому же не сказал. Другой спрашивает у посланника Аллаха саллаллаху алейхи вассаляма. Посланник Аллаха говорит: мы оба чихнули, говорит, ты ему сказал ярхамукаллах, почему мне не сказал, ты мне не сказал, говорит, ответ говорит. И посланник Аллаха ему говорит саллаллаху алейхи вассаляма, потому что он сказал после того, как чихнул, альхамдулиллах, а ты не сказал, говорит. Также является важным для нас, когда мы чихаем, особенно в общественных местах, разницы нету дома тоже, когда, чтобы мы прикрывали свой рот носовым платком, или же рукой, или же, например, чем-нибудь, чтобы мы прикрывали свой рот, чтобы брызги не пошли на другого человека. Абу Хурайра передает от посланника Аллаха саллаллаху алейхи вассаляма, что посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассаляма говорил: «Иза атаса вада'a ядаху аусабаху аля фихи». Когда чихаете, чихнул, надо прикрывать рот чем-нибудь ртом или носовым платком. И как можно звук, чтобы больше не получилось. Аби Муса аль-Аш'ари разиаллаху анху говорит: «Канна al-яхуду ята'атасуна инда Расулиллахи саллаллаху алейхи вассаляма ярджуна ан якула лахум ярхамукумуллах, фаякулу яхдиякумуллах ва юслих балякум». Раваху Абу Дауд ва Тирмизи ва кала хадисун хасанун сахих. Абу Дауд и Тирмизи говорят, это хадис, который я сейчас хочу читать вам, является хорошим, достоверным хадисом. Что же говорит в этом хадисе посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассаляма? Иудеи нередко делали вид, что чихают возле посланника Аллаха саллаллаху алейхи вассалям, когда он присутствовал. Они хотели, чтобы он им говорил: да помилует вас Аллах, ярхамукаллах. И посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассаляма ярхамукаллах им не говорил. Посланник Аллаха говорил: да укажет вам Аллах правильный путь и приведет он порядок в ваши все дела. Имеется в виду, такой дуа разрешает неверующему человеку делать мусульманину. А ярхамукаллах это не разрешает. Чтобы Аллах, например, человек кафир, неверующий человек, будет это христиан, будет это иудей, разницы нету, чтобы Аллах дал ему понимание в ислам, чтобы он принял ислам и на правильный путь, чтобы его Аллах поставил. Это дуа разрешает нам делать. Это является, дорогие братья, чтобы мы, когда чихаем, тоже воспользовались этим суннатом. Почему? Потому что посланник Аллаха говорил: «Ман тамассака би суннати инда фасади уммати фалаху миату аджри шахидин». Есть один ривайет, где посланник Аллаха говорит, когда во время смуты, когда моя умма будет придерживаться моему одну сунне, то этому человеку будет вознаграждение 100 шахиду. Есть другой ривайет, где посланник Аллаха говорит, этому человеку будет одно вознаграждение шахиду. Как бы не было, чтобы мы эту сунну тоже зря, чтобы не упускали. Чихнувший говорит альхамдулиллах, услышавший ему говорит ярхамукаллах. Если он знает, ему сказать ва юслих балякум, это дуа тоже, чтобы он тому человеку, который мне сказал ярхамукаллах, чтобы говорил. Альхамдулиллахи раббил аламин.